Мешает, в Лена, ваш, ваша главная цель приезда в Днепропетровск именно нашу. Я очень хочу доснять фильм, который делала в течение нескольких месяцев, когда ездила по Украине, рассказать о волонтерах. О волонтерах Украины как о удивительном явлении, которого в мире просто нет. Подобное явление, оно настолько уникальное. Люди, которые в очень короткий срок создали свою армию которые в очень короткий срок сделали все возможное для того, чтобы эта армия удерживала врага и, собственно говоря, побеждала. Если бы был приказ, сами понимаете, наверное, наверное бы война эта закончилась. Но вот об этих людях, об их героизме ежедневном я очень хочу рассказать. Поэтому сейчас я переехала в Днепр. Не это колыбель, по сути, волонтерского движения. Поэтому я хочу доснять. Здесь уже встретилась с очень интересными людьми. Я надеюсь, что фильм будет показательный. Мы его переведем вместе на разные языки. И пусть об этом знает мир. И что сегодня очень волнует украинцев, независимо от этнического происхождения, это то, что... Я думаю, что это произошло от безысходности, от того, что путинский режим сделал все возможное для того, чтобы российское общество впало в некую депрессию. И будучи вот в таком состоянии, таких людей действительно легко было убедить, переубедить и найти какого-то внешнего врага для того, чтобы ну, перевести стрелки, наверное, с врага внутреннего. Но я думаю, что сейчас в результате вот этих вот санкций, в результате того, что грузы 200 погибшие ребята, якобы ополченцы, либо военные, они возвращаются в Россию уже вот в цинковых гробах, люди начинают понимать, начинают думать, отрезвление происходит, правда, очень-очень медленно. И мы еще надеемся на то, что поможет холодильник. То есть холодильник это вот в результате санкций, когда люди сейчас перестают, у них теряется возможность покупать продукты, которые они любили, холодильники пустые, и, может быть, они тогда начнут задумываться, от чего это происходит, почему миллиарды долларов уходят на какой-то непонятный конфликт на Донбассе, но не решается ни один социальный вопрос в России. Сейчас таких людей, как вы, в России принято называть пятой колонной, предателями, самыми плохими словами. Но на самом-то деле вы России, опять когда может наступить прозрение? Холодильник поможет и вообще видеть, верить ли вы в то, что все-таки россияне поймут, что любить Россию это не убивать в это вести себя, как ведете вы и ваши коллеги? Вообще это очень сложный политический вопрос, но тем не менее я думаю, что если мы все вместе сможем демонтировать режим Путина, хуйло, вот так и просится это сказать, простите, то в этом случае, конечно, отрезвление начнется. И я думаю, что то, что сейчас делаю я, то, что делают мои друзья, коллеги, офицеры, честь имеющие в России, те, которые помогают мне, и вот помогают в работе группы «Груз-200» из Украины в Россию, я думаю, что для наших детей, для внуков мы все-таки сохраним, мы восстановим этот мир и сможем сделать все возможное. Ну вот я, по крайней мере, пытаюсь. Я понимаю, что я очень неудобно, особенно неудобно для Министерства обороны России, которое распространяет во мне самые разные слухи. Здесь, в Украине, про кремлевские, будем говорить так, там, не знаю, прихвостни, как их назвать, эти люди, они тоже активировались. Была проверка на вшивость многих ваших украинских СМИ. Я думаю, что те, кто с головой дружат, те, кто думают, они понимают, чем мы с вами занимаемся. Это информационная война. В этой войне мы с вами должны победить. Спасибо, Елена, большое вам и за вашу деятельность. А главное то, что вы среди вот той России, которую хотят видеть не только в Украине, а во всем Средиземноморье. Чем больше таких людей, будет, как вы, тем больше надежды на лучшее у всех. А у меня надежда на ваш украинский народ, поэтому слава Украине.